Вот я своими руками сегодня разжег вот такой вот камин. Никогда в моей жизни не было, чтобы я камин разжигал с такими изразцами. А у ребят все прям подготовлено, все современно, все безопасно. Всегда можно закрыть его вот так вот, чтобы у вас никакой жар не падал. Вдруг у вас здесь будет паркет, допустим, да, а не керамогранит. И вы ничего не испортите. Вы просто сделаете себе кайфовое такое вот изделие эксклюзивное в доме. Художественный паркет, камин, изразцы. Самое красивое, то, что может быть в доме. Это будет место притяжением в вашей гостиной или кухне-гостиной для всей вашей семьи.